Здравствуйте, дорогие зрители моего канала. С вами Любовь Копина. И сегодня я буду проводить эксперимент. В одном из своих видео про стиральный порошок я вам обещала, что я достану обычный стиральный порошок с фосфатами и обязательно проведу эксперимент с зеленкой, который проводят обычно при тестировании стирального порошка. Так вот, я раскошелилась и купила стиральный порошок «Ушастый нянь». Сейчас я объясню, почему именно его я выбрала. Хотя я уже давно не покупаю никаких стиральных порошков в магазинах. Но выбрала я именно «Ушастый нянь», потому что я буду сравнивать его с порошками Faberlic. А порошки Faberlic, они у нас идут для детской одежды с рождения. Их можно использовать с рождения. Они считаются абсолютно безопасными и безаллергенными. А «Ушастый нянь» тоже, на нем написано, не вызывает аллергических реакций и тоже разрешен с рождения. Для начала, перед тем, как мы проведем эксперимент, я хочу ознакомиться сама и ознакомить вас с составом этих стиральных порошков, чтобы вы понимали, в чем разница. Берем «Ушастый нянь». Так, где у нас написан состав? Средства для стирки детского белья. Вот многие его выбирают, но тем не менее посмотрите на его состав. В нем все те же фосфаты, вот они идут второй строчкой, которые не выполаскиваются при холодном полоскании из воды. Это вредные компоненты фосфора. Если вы не знали, можете почитать об этом в интернете. Вот. А также тут сульфаты, анионные поверхностно-активные вещества, карбонаты, силикаты, неогенные поверхностно-активные вещества, пеногаситель, антисорбенты, энзимы, оптические отбеливатели, отдушка. В общем, состав, в принципе, точно такой же, как у любого обычного стирального порошка или очень-очень близкий к нему. Я не вижу, что тут особенно детского находится в этом порошке, потому что эти самые фосфаты являются очень вредными. И во всех порошках, которые вы покупаете в обычных магазинах, они содержатся, потому что у нас в России нет бесфосфатного производства стирального порошка. И несмотря на то, что вот Faberlic это российская компания, но стиральный порошок мы заказываем в Германии. Его делают на немецких заводах, потому что там есть такое производство бесфосфатных циолитных порошков. Сейчас я вам прочитаю состав нашего стирального порошка от Faberlic. Это циолиты более 30%, отбеливатель на основе кислорода, алкилсульфат натрия на основе масла из семян масличной пальмы, НПА на основе масла из семян масличной пальмы, более 5% мыла на основе пальмового масла, энзимы, оптические отбеливатели, отдушка. Как вы можете видеть, тут намного меньше вредных веществ. Тут нету, во-первых, этих фосфатов, и все химические вещества сделаны на основе растительных компонентов. И тут есть знак: растительное сырье безопасно для человека, биоразлагаемо, то есть не загрязняет окружающую среду. И вот немецкие гарантии качества. Вот что тут можно прочитать и понять уже по одному составу, насколько этот стиральный порошок более безопасный. То же самое сейчас мы прочитаем на стиральном порошке для цветного белья. Тут тоже циолиты, тут тоже алкилсульфат натрия на основе масла из семян масличной пальмы и так далее. Мыло, ингибитор переноса красителя, энзима, отдушка. Тоже биоразлагаемый, не содержит фосфатов, не наносит вреда окружающей среде. Те же самые у него идут значки. Эти значки ставятся не просто так, их надо заслужить. Это особые знаки отличия, которые просто так себе производитель не имеет права поставить на порошок. Есть ли что-то подобное на «Ушастом няне»? Нет. У них написано «не вызывает аллергических реакций». Каким образом это подтверждено, мне непонятно.
Невская косметика. Мне непонятно, чем это подтверждено и почему они так написали. Никаких наград, никаких знаков отличия на этом порошке нету. Он у меня закрыт. Я такой опыт еще не проводила. Провожу его впервые перед вами. Значит, что сейчас будет сделано? Сейчас в каждый стакан я положу чайную ложку стирального порошка, размешаю ее и капну туда каплю зеленки. И мы посмотрим, через какое время и какой из этих стиральных порошков быстрее станет прозрачным, либо белым и удалит этот загрязнитель. Не знаю, честно говоря, что я буду дальше делать с этим ушастым нянем, потому что я не собираюсь пользоваться этим порошком вредным. Ну, возможно, я буду стирать ими какие-нибудь коврики для пола или там мыть пол, не знаю. Вот, я взяла чайную ложку, насыпала. Так, сейчас. Я взяла чайную ложку этого порошка, насыпала. Сейчас я его тут размешиваю. Пусть он там растворяется. Другой чайной ложкой, я даже не хочу прикасаться той чайной ложкой, я возьму порошок Faberlic универсальный. Вот я взяла тоже 1 чайную ложку, положила его вот в этот стакан. Так, и возьму чайную ложку порошка для цветных тканей. Итак, я беру другую чайную ложку. Тоже беру ложку стирального порошка для цветных тканей Faberlic и кладу в этот стакан. Каждый стакан стоит напротив того стирального порошка, откуда он был положен. Этот вот что-то вообще не хочет растворяться, там какие-то белые плавают штуки. Так. Вода у меня комнатной температуры везде. Одинаково из-под крана вода. Так, ну вот ушастый нянь, даже уже сейчас, если смотреть, он даже... Вот у меня порошок Faberlic уже почти растворился. Там небольшие гранулы. А в ушастом няне там, я вам сейчас поближе покажу, там прям вот вообще не растворяющиеся какие-то гранулы плавают. В порошке Faberlic тоже они есть, но они намного их меньше. Это цветной, а это универсальный. Ну ладно, не буду тянуть много времени. Вот у меня, значит, зеленка, раствор бриллиантовой зелени. Сейчас я испачкаю все свои руки. Надеюсь, не очень испачкаю стол. Что не сделаешь ради эксперимента. Мне, если честно, самое интересно, потому что я много раз видела такие эксперименты и насчет нашего порошка, и насчет порошка Amway, но никогда не проводила его сама, тем более на камеру. Сейчас будем капать. Не знаю, сколько я куда капну. У меня нет никакой пипетки. Ой, много капнула. Так. Тут тоже пара капель. Снаружи одна потекла. Это очень плохо. Сейчас возьму влажную салфетку, вытру, чтобы она не потекла мне на стол. Капля это. Поверну другой стороной, чтобы это не отвлекало. Так, и сюда. На стол испачкал стол. Кошмар, кошмар. Так, сейчас я быстренько сюда капну каплю и пойду стол вытирать. Тоже, тоже 1 или 2 капли у меня сюда упали. Да, вот такой вот эксперимент. Я вся измазалась. Так. В этом как будто либо меньше, да, либо он уже растворил. Я не поняла. Ну, давайте фаберликовский добавим еще. Ой, вот я много капнула уже. Вот, сейчас все зеленые. Можете быть уверены. Так, я пошла, пока они действуют, эти порошки, я пошла
вытирать срочно стол. Не буду выключать камеру, просто смотрите за их действием. Пока я ходила, я смотрю, фаберликовский порошок универсальный, зеленку уже всю растворил. Вот вам и опыт. Я пока вытираю зеленку со стола. Руки у меня все, конечно, изуродованы уже этой зеленкой. Пытаюсь спасти хотя бы стол. А вы следите за порошками. Вот такие у меня ручки. Я жертва эксперимента, но что не сделаешь ради науки. Давайте. Так, ой-ой-ой, еще тут у меня, оказывается, сейчас. Еще там у меня испачкалось. Ну, как вы видите, порошок универсальный справился менее чем за 1 минуту с этим загрязнителем. Может быть, мне его сюда на стол накапать, и он мне выведет зеленку теперь со стола. Такая мысль у меня уже возникла. Потому что я испачкала стол окончательно, и это очень-очень-очень ужасно на самом деле. Буду сейчас что-то делать. Так, посмотрим, значит, еще раз. Порошок стиральный универсальный, абсолютно белый. Порошок стиральный для цветного белья остался зеленым. Порошок ушастый нянь остался зеленым, и плюс у него очень-очень много, вот я показываю еще раз, очень много нерастворенных каких-то белых частиц там плавает. Вот, можно, в принципе, подождать и посмотреть, что будет дальше. Но я считаю, что универсальный порошок полностью справился со своей задачей. Вы можете смело им выводить любые сильно загрязненные пятна, даже без использования какого-то дополнительного отбеливателя. Видите, как он моментально это все выводит. Я пытаюсь тут вывести пятно со стола карандашом пятновыводителем. Ну вот, давайте посмотрим еще раз поближе, не буду вас долго мучить. Вот универсальный порошок Faberlic. Абсолютно растворился в воде. У него нету никаких крупных частиц. Он стал белого молочного цвета, и в нем совершенно нет зеленки. Я вот им сейчас прям тут на стол себе полью. Пусть он мне тут зеленку со стола выводит. Так, порошок для цветных тканей. Он тоже абсолютно полностью растворился в воде, но зеленку он не вывел, потому что в нем нету частиц, которые выводят сильно пятна, потому что он должен сохранять цвет. Но он полностью растворился. Что происходит с ушастым нянем? Ну вот я как бы, сами видите, да, чистота эксперимента. У него какой-то белый налет наверху, вот, вообще белый налет. У него нерастворенные частицы плавают совершенно огромными кусками. Я не знаю, как вообще вот можно отстирать детскую одежду таким стиральным порошком. Я признаюсь честно, до того, как я познакомилась с Фаберликом, я стирала детскую одежду ушастым няням, когда у меня был первый ребенок. Ну вот я, честно говоря, сейчас в ужасе. Думаю, зачем это я делала вообще. Вообще, как это можно на детскую одежду использовать? Что оно вообще отстирывает? Непонятно. Тоже интересно провести эксперимент. У меня вот тут вот еще осталось. О, почти вывелся, кстати. Слушайте, класс. Прям сразу 2 эксперимента. Тут я накапала зеленкой.
Сейчас я это подержу, и у меня уже надежда появилась, что я... Надежда у меня появилась, что я это все-таки выведу. Пятно. Ну-ка. Я его вывела, не может быть. Не может быть, я его вывела. Фантастика. Ребята, я его вывела. Вы себе не представляете, как я рада, потому что тут было жуткое зеленое пятно. Жаль, я вам сначала не показала, но вот у меня все руки зеленые. У меня тут такое же было зеленое пятно. Прикол. Слушайте, это очень классно. Вот я вот взяла, это у меня огрызок карандаша пятновыводителя тоже нашего Faberlic. Я полила туда сейчас немножечко жижи из стаканчика, где стоял универсальный порошок. И этот пятновыводитель. Сейчас я это все вытру. В общем, вот. Все, я его вывела, это пятно. Ура! Вообще никто ничего не заметил. Я уже думала, что я не знаю, как я буду оправдываться перед собственным мужем за это пятно, но сейчас я его вывела. Прямо при вас. И это очень здорово. Еще раз доказывает, какие классные все-таки у нас средства. Сейчас еще тут вытрем тоже, чтобы ничего... О, еще тут пятно. Сейчас еще тут будем выводить. Эти зеленые банки, они, конечно, тут мне устроили веселую жизнь. Так, вот здесь сухо. Вот тут остались, смотрите, пятна остались вот здесь и вот здесь зеленые, светло-зеленые. Сейчас будем с ними бороться таким же методом. Так, смотрите, я беру отсюда чуть-чуть стирального порошочка. И отсюда сюда чуть-чуть. Беру карандаш пятновыводитель и начинаю натирать стол. Я думаю, что если вы когда-нибудь сталкивались с пятнами с зеленкой, вы представляете, да, что это такое вообще уже вывести нереально. Я первую секунду только спиртом что-то протерла, у меня вывелось, а вот второе пятно уже поздно было, оно впиталось. Так, сейчас вот эти мы выведем. Я уже даже не сомневаюсь, что мы их выведем, потому что тут вот у нас соседнее пятно было намного более яркое, чем вот эти. В общем, у нас сегодня такой интересный эксперимент. Мне самой интересно, что с этого всего у нас получилось. Так, я беру еще раз влажную салфетку и стираю. Все, нету пятна. И вот тут тоже стираю. Нет, все, пятен нету, они вывелись. Ура! Верну назад стаканчики. Ушастый нянь у нас все-таки немножечко посветлел к концу нашего эксперимента. Вот. Стиральный порошок для цветных тканей не посветлел, но у меня такое ощущение, что это очень много зеленки бросил на самом деле. Но неважно, но все равно, смотрите, ушастый нянь все равно остался вот с такими вот частицами, несмотря ни на что. Но немного посветлел, но зато смотрите, сколько времени прошло, чтобы он хоть чуть-чуть стал светлее. В общем, я вам рекомендую, если вы хотите стирать цветные ткани без сильных загрязнений, покупайте стиральный порошок для цветных тканей Faberlic. Если вы хотите из ткани выводить пятна, то используйте, извините за такой огрызок, карандаш пятновыводитель. Если вы используете порошок для цветных тканей, то можно к нему вот присоединить пятновыводитель. Если вы используете просто стиральный порошок универсальный, то он и без пятновыводителя прекрасно справляется со своей задачей. А с вами была я, Любовь Копина. Если вам понравился наш сегодняшний эксперимент со стиральным порошком и с пятновыводителем, которым я вывела ужасное пятно от зеленки со стола, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока!